Собачья жопа. Что-то не фокусируется на жопе. Ага. На что похожа дорога? Я видела такой пример, когда искали человека год. Его последнюю точку, где он был, его видели возле магазина. И самое смешное, что вот эта вот последняя его точка, да, с камер видеонаблюдения, они вроде как искали, и в итоге его там же на заднем дворе этого магазина находят скелетированный труп. Как они так искали, непонятно. Он прям в своей фуфайке как был. Это к вопросу о том, что там же людно. И причем это, собаки там ходят. И это прям, можно сказать, паранормач какой-то. Потому что, как, блядь, не найти? В людном месте человек, он же вонять должен. Может, даже если не воняет, хз, короче. Причем, знаешь, по-моему, воняют именно те, у кого жировая прослойка очень большая, а тощие, они как-то не распухают, что ли. Может быть, запаха просто не было, поэтому его никто не нашел. Но они же там искали, блядь. Так, я одно точно могу сказать, я буду пиздец вонять. Буду, я не знаю. А то как-то стыдно. Хотя нет. Не стыдно снимать спину. Он до сих пор тут есть. Зубы. Ты видишь зубы? Бля, нет, не вижу. 2 зубчика. Короче, все. Нет. Блять, я так не могу. Вот, теперь видно. До которой я никогда не могла добраться. Ой, бля. Конечно, сюда идут. Естественно. Покататься мне не дадут никогда. У меня носочки под под тему. Я хочу найти скелет. Я его найду. Ой, блядь, надо лечь. Это ж такой исторический момент, когда вообще это возможно сделать, когда нету никого. Еще я плюс с камерой, чтобы ноги свои снимать. Почему на камере так некрасиво все? А, нет, красиво все, ошиблась. Это что, огурцы? Нет, это не огурцы. Снимаю характерную особенность этого города. Как это? Арык, но на самом деле это канава. Ну да. Сзади кто-то едет только, и все. Нету никого. Короче, помнишь, мы мимо гаражей шли, и там воняло дико. Вот, скорее всего, тут тоже есть гаражи. Это возможно. Ну, там что-то черное, но маленькое. Это на флаг похоже, нет? Это не флаг. Что-то там запрещено. Получай. Горячий чай. У меня в Телеграме я оповестила о том, что какими сообщениями я перестреливаюсь иногда. И там был момент. Я говорю, пойдем труп искать. Он где-то тут рядом. Там просто пропал человек. А я говорю, пойдем труп искать. Сейчас.
Я слежу за страницей поисковики людей. Там пропал человек, звоните нам. Дело в том, что меня не все цепляют пропавшие. Но в первый раз, когда я выбрала, за кем следить, это был дед. Там история, она вылилась в магию в итоге. Я цепляюсь за кого-то взглядом, мне начинает быть интересно. Картину делает наблюдающий. Я начала наблюдать, и история стала очень-очень такая загадочная. Мало того, что мне тот дед начал сниться, и я видела, кстати, где примерно его тело, но я не стала об этом говорить, потому что мои сны я сама интерпретировать не могу. Мне так интересно было за всем этим наблюдать. И вот для меня это такой сериал. И вот в этот раз опять зацепило. Только теперь это парень в наколках, и там у него наколка Кизару. Просто взял и спиздил ту же наколку. А тут еще сказали, что в последний раз его увидели где-то в этом районе, где я живу. Блять, это, карты сложились, я хочу пойти поискать. Стоит ли на эту тему видео записывать? Это странно. Если честно, мои видео тоже странные. Но вечно такой вопрос выскакивает. А что, если я найду? Я все снимаю. А вот это что за колодец? Вот тут как будто заброшка какая-то, но нет. Ебать, цветы. Как будто в другом городе. Вот Ахмед Гандон. Правда? Это улица просто, да. Ахмед Гандон. Мне же надо что-то... Бля, смотри, какая... И эта штучка, и камень такой классный. Пиздец, классно. Слушай, тут прилично. Я думала, честно, что тут будет какая-то хуйня. А тут, блядь, дом, еще дом. И нету никого. Нас убьет. Кто-то за нами идет. Ты не получишь нашу закладку. Все хотят сигаретку. А вот там как будто ноги. Интересно. Сейчас я в кучу залезу. А чё вон там находится вообще за забором? Блять, а как туда пролезть? Сюда залезу. А ну-ка, вот сюда вот. О! Вон там можно посмотреть, что же там такое. Ой, паутина. Ну там охранник, колючая проволока и что? Кони! Охренеть! Я коней нашла. Надо же. Кс-кс-кс-кс. Как коней подзывают. О, он срет. Идеально. А я думаю, чем воняет? Бля, коза, баран какой-то, погоди. Баран. Йети. 2 барана. Ой, блядь, какие классные грязные бомжи. Так, кони уже не так интересно. Но все же интересно. И у меня волосы зацепились. И куртка зацепилась. Так, у тебя? Ух ты, на камере эти огоньки по-другому выглядят. Короче, Ахмагандон находится вот здесь. Как прикольно. Занавесочки. Это неправда.
нужно прибавить очень сильно. Я их из окна вижу все время. Ой, блядь, привет. Киска. В зоне риска, близко. Не знаю. Сейчас, секунду. Прикольно, смотри. Ать. Вот эти круглые штучки я как будто видела. И кактус. Тут перепад классный. Кстати, грех на дельфинчике не покататься теперь. Да. Вот. А, моя жопа туда не залезает. Ой, залезла. Кот. Но он вроде не идет. Я ничего не снимал там. Или нет, снимал. Бля, кот за тобой идет, он грозный. Осторожно, он идет кусать. Пусть у него лицо. Какой мистер кот. Чиновник. Бала, покажи. Кис. Ой. Ой, ну ладно, поглажу. Ой, хороший, блядь. Ать. Ебать, ты пушистый. Кто? Бля. Ой, какой, блядь, пиздец, хвост. Нахуй. Он меня сбивает с ног, как будто своим этим, ну, напором. Мурчит? Не мурчит. А чё тогда гладиться тут пришел, если не мурчишь трактором? А? Глаза. Что глаза? Китаец. И жопой разворачивается. Покажи свое лицо. Чиновник. Да, блядь. Это погладила, чтоб снять. Правильно? Отрабатывай глаженье, блядь. Покажи свой еблет, а не очко. Кискинс. Сейчас я его доведу до того, что он меня покусает, и все. Пиздец, сбивает с ног, да хватит. Морда. Посмотри на меня. Когда подходил, он более важный был. Сейчас он какой-то добрый стал. Поэтому неинтересно. Все? А нет, туда-сюда смотри. Тигр. Теперь это видео про кота. Кот-захватчик. Все. Ну куда ты прям в жопу? Короче, если провести вот так, кот должен рыгать. Сейчас, секунду. Не рыгает. Тут есть только кот. Нет. Сука, ты видишь у него глаза? Нет? Во-во-во, чиновник был, вот. Он где-то с какого-то угла прям чиновник. Красивый. Все, поиски завершены. Найден кот и найден конь. Как красиво. Прикольно. Картонка. Не лень кому-то было. Остаемся здесь.
везде я пошаталась. И самое смешное, я думала, что у меня кроссовки будут в говне все в каком-то. Нет, они чистейшие. Как это понять? Посмотрим. Посмотрим. Спокойной ночи тем, кто спит. На этой ноте я хотела завершить свое видео, но подумала, что вы должны знать, чем же закончилось это дело. Прогулка была 6 ноября 2022 года. Я думала, что мне приснится в тот же день какой-то значимый сон, но ничего не произошло. Уже прекратила наблюдение, немного стала забывать о своем хобби, как вдруг 21 ноября вижу во сне следующее. Далее будут кадры, где я записываю свой бессвязный бред сразу после пробуждения, чтобы не потерять детали. Значит, я увидела сон, поверила, что я в Инстаграм зашла и увидела эту новость, как выложили все последние фрагменты видео от того паренька. Самое первое, это самое важное. Я видела дамбу, река горная, там были прорези квадратные, там было граффити большое. Тут никого нет. И стрелками что-то указано, тут никого нет. И сам пост в Инстаграме был указан, где именно этот квадрат, где, видимо, труп лежит. Лестница идет, и было обведено куб самый крайний нижний. И какой-то мужик в белом просто туда подходит и начинает что-то вот, не знаю, выгребать. Потом показывают, как этот парень очень странного вида, прям вообще бомжеватый. Он будто летом там был, и у него было это видео. С кем-то разговаривал. Был он там в красной футболке, что ли. Весь избитый, занюханный, непонятный. Даже на себя сам не похож. Не знаю, есть ли такая дамба, и вообще дамба ли это. Это могло быть вообще несуществующее место. Лежит это в дырке. Пытаюсь это вспомнить, что именно происходило на том микровидео. Что-то нос сбитый какой-то. И три каких-то непонятно кого подошли, с ним разговаривают. Но они как по-небратски у них разговоры, как будто они ему друзья. Ну как друзья, блин. Еще дальше были видосы, там, где он просто по впискам каким-то ходит, по каким-то странным людям, которые кооперируются в непонятные организации. Не организация, а самоорганизация. Ну вот они, мол, как будто книгу какую-то прочитали, и все, они ницшанством каким-то занимаются. Вот что-то вот такое видела рода. Вот он ходил по вот таким впискам. Даже где дети какие-то, вот прям видно, что не знаю, дети этим занимаются. И он там тоже якобы тусовался. Вот. И как бы... А самое интересное, это вот последний его. Там, где он в красной футболке с этими общается. Непонятно, о чем общается. Там еще был фрагмент, где он именно, значит, снимал будто вокруг, что происходит. Вот там это дамба. Кажется, это он граффити нарисовал. Тут никого нет. И что-то там, не знаю, ощущение такое было. Будто это он граффити нарисовал. И там был момент, где он прям на земле валяется. Странный сон. Валялся на земле в траве, слушал музыку. Вот. И
что там, ел что-то. Как будто у него микропикник был на одного человека. Вот. И вот такая вот тема. Не знаю. И сам сон был такой, что я как бы захожу в Инстаграм, проверяю, опять чекаю. И этот паренек типа черно-белый, я такая думаю, ну, в принципе, что, я уверена была в этом. Но я не ожидала, что там его телефон найдут и выложат его последнее видео. После того, как я записала это, вновь уснула. Проснувшись уже насовсем, перед тем, как начать свой день, зашла в Инстаграм и обалдела. Я даже ущипнула себя, чтобы убедиться, не продолжаю ли я спать. Там висит пост, что чувак найден, жив, цел, орел. В комментариях не было никаких подробностей ни от поисковиков, ни от матери объекта, а в моем сне его нашли погибшим. А далее пойдут мои заметки. 15 января 2023 год. После того, как в поисковой группе появилось фото пропавшего с подписью «Найден жив», я продолжила наблюдать. Мне было интересно, к чему приснился мой странный сон и каким образом человек пропал. Но мои наблюдения привели к еще более любопытной картине. Я следила за матерью пропавшего, как она публиковала истории с фотографиями сына, потом как она постила молитвы о прошении к Ксении Петербургской. Все это она делала не каждодневно, с перебоями, и некоторые из тех постов она закрепила в актуальное. И вот, когда сын нашелся, постинг, естественно, прекратился, но из актуального не было убрано, до сих пор висит. Но даже это не столь интересно. Пропавший активно вел свои соцсети до своего исчезновения, особенно инсту. И после того, как его нашли, вернее, с самой даты пропажи, не было ни одного поста и захода в соцсети по сей день. Это очень странно, поскольку, повторюсь, ладно бы не было постинга сразу, но прошло столько времени и пусто. Страница ВК уже перестала показывать временной отрезок, когда было последнее посещение. С самого начала там висело 2 месяца, теперь ничего, будто человек умер. Можно предположить, что страница была утеряна, но тогда почему и Инстаграм также мертв? Иные страницы, которые удалось нагуглить, также молчат. И я ничего не придумала лучше, как просто написать матери исчезнувшего напрямую, с пустого аккаунта. Хотела притвориться, что у меня тоже кто-то исчез, но диалога не состоялось. Мне никто не ответил. Будто теперь исчезла и она сама. Что еще было после того, как я написала? Где-то через неделю мой аккаунт пытались взломать из Южной Кореи. Связано ли это? Не знаю. Но никогда до этого никто не взламывал мне Инстаграм. 24 марта 2024 год. Прошло очень много времени, я отыскала аккаунты этих персонажей. В итоге этого человека просто посадили в тюрьму. Очень надолго. Но что самое интересное, его мать сделала репост видео с подборкой осужденных людей по одной и той же статье – наркотики. Там были какие-то дети и молодые люди, включая фото ее сына. И фото то, внимание, он сидит возле горной реки в красной футболке, как в видео подборке из моего сна. Также у нее в закрепе есть видео, где родители осужденных выступают против пыток в тюрьмах.
К сожалению, остальные детали сна останутся неразгаданными, но и на том мое любопытство удовлетворено. Вот такая магическая практика через сон у меня вышла. На данный момент более не наблюдаю за пропавшими, интерес потерян. Возможно, навсегда, а может быть, на время. Спасибо вам за просмотр. До скорой встречи!